Здравствуйте. Сегодня, сегодня была озвучена надзвичайно подробная оснащенная в особенном стиле. Я не я забыла, что это вас в этом году. Это же здоровье с ними оснащено. Ну, мы помогали, начиная с апреля прошлого года, месяца, когда началось все события, мы оказывали помощь, когда э, штаб АТО был в Изюме, там тогда обращались, э, ну, в общем-то, руководители э, этой структуры, будем здесь стояли, которые военные наши формирования, наши э, украинской армии, и они обращались тогда за помощью. Так? Это тоже были достаточно такие серьезные технические средства. Э, ну и в принципе мы тогда тоже передавали э, э, это оборудование, но конкретно в какую часть оно пошло мы не знаем, потому что нашло через штаб а оттуда. Что касается, э, допустим, ну вы знаете, что в округе очень многие ребята... Ну, достаточно много ребят, которые были призваны по мобилизации, или сами добровольцами ушли в армию. И мы помогали в приобретении, в первую очередь, бронежилеток, тефлоновых касок, одежды различной, в общем-то, обуви и так далее, плюс еще продуктов. Ну, а вот, э, как бы, то, что касается батальона «Север» или роты «Север», то они обратились ко мне, не знаю почему, э, в Киеве, как народному депутату, как э, члену э, комитета по транспорту. Я переговорил с их заместителем, который занимается вопросами материально-технического снабжения. Мы с ним и... Э, все время по телефону вели беседу. Так моя помощница, она Марина, как-то там, э, в общем-то, или она, в общем-то, просто этих ребят знает, она оттуда родом. И как бы вот э, мне показалось, что это, ну не знаю, в общем-то, как-то мы с этими э, хлопцами установили такие нормальные отношения. Значит, я почитал, что что себя представляет. Это подразделение, это сегодня действительно они вот и мне рассказывали, и вам, что это одно из самых технологичных подразделений, которое занимается беспилотными аппаратами. Так, значит, и вот сегодня мы передали им то оборудование, которое они, которое необходимо для выполнения боевых задач, и определились на февраль месяц, с чем мы им сможем помочь. И, в принципе, наше сотрудничество, конечно, хотелось бы, чтобы она быстрее закончилась, чтобы мир прошел, но тем не менее, все, что нужно будет для боеспособности этого подразделения в рамках того, что мы сможем, мы будем им помогать. И я хотел...